Сплошная тьма, как тесный куб. Пока внутри она с тобою. Шагнешь, и мрак лежит ковром, вздохнешь, чернеет на обоях. Светильник смотрит с потолка, как ночью в проруби полощет, а ты, незрячий, не слепой, не можешь выбраться на ощупь. Сплошную тьму рождает ночь, но не во двор, а сразу в душу больные жгучие слова, что не прервать и не дослушать. Темно настолько, что сосед, кряхтя, поднимется с дивана и включит свет, пробормотав: смеркаться стало слишком рано. А у тебя темно? Темно. В любом окне зияет бездна, и вроде хочется шагнуть, но не погибнуть, а исчезнуть, чтобы, вернувшись, осознать, что тьма не недостаток солнца, а лишь ошибочная мысль, что солнце больше не зажжется. Стихотворение Дикона.